Всем привет! Все вы помните машину, которая приезжала к нам со стучащим мотором. Сейчас мы покажем, в общем, что с ним такое, вскроем поддон и выявим причину, что с ним случилось. Вот пригнали нам на ремонт такой трактор. Ай-яй-яй-яй-яй, не газуй, ну ее. Продолжение банкета. Да, итак. Продолжение банкета. Загнали мы машину разбирать мотор. И сняли башку с нее. Вот что у нас мы первого увидели. Посмотрите прокладку. Прокладка, ну, как бы напоминает ее. 82,0. Да. Но это на 76. На 76 точнее. И у нас получается, сейчас попробуем снять. Поршни били в кольца. Уплотнительные кольца. Уплотнить, вот прям следы отчетно. И на поршневой. На самой тоже такие же насечки. Также они набили. И что у нас получается? Третий цилиндр, слушайте. Не хочет. Не хочет. Сейчас мы заставим, как он шевелится. Сейчас прокрутим немножко. Примерно так. Щелк. Давай еще разок. Ты меня загонять решил? Ну, чуть-чуть. Вот они, эти стуки-тарабахи. В дальнейшем потом разберем, когда снимем низ и разберем его, покажем, что там конкретно случилось. Есть еще пару нюансов, которые тоже в первой жизни встречаются. Где у нас там верхняя мертвая? Вот она, верхняя мертвая. Судя по поршням, первый поршень стоит практически за подлицо. Ну, в принципе, как и должен быть. Обратите внимание на четвертый. Миллиметра 2,5 не доход. Вот он, недоход в четвертом. А вот в первом. Как должно быть. Да. Короче, какая-то беда. Что самое интересное, этот автомобиль приехал своим ходом. Да, авто приехал само. И заехал к нам на СТО тоже само. Нахуй! Маленькие болты, противненькие. Очень, очень злые. Ой, третий что ли, там? Он самый. Он самый. Он самый. Это вообще не закрученный. Но. Зачем? Зачем? Да и так сойдет. Ну, молот, дай молоток, там сзади нет. Пошли к нему. Погодите, вот. О, блин. Салют. Еще Батара 8, блин, умудрится. Чудеса. Ой, Ой, а это кто? Это кто? А это вкладыш, остатки. маслоприемник насосал там. Вот где насосал. Всякие стружки. О, тут вообще. Стружки, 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 стружки. Слушай, а почему, смотри, ешки с завода стоят на нем? Почему? Да кто его знает? Поршни, ебать. Он уже завод, походу, бракованный был. Обычно бэшки, цэшки там, блядь. Вот он, красавец. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. А, он не про... ну, да, его прокрутил. Вот он болтается, да. Давай, крутим. Крутим, вертим. Андрюха, Я не могу. Что, получилось это сделать? он под...
мать его. АвтоВАЗ. Восьмой. Шатай его еще на это наверху. Туда-сюда. Вот он весь стук. Третий шатун болтается. Жало вкладыши. Что там от вкладыша осталось? Непонятно. Все в поддоне. Вкладыш. Упорный какой. Нет, Ой. еще. Ай, тут провернуло. Опс, опс. Один съеденный. Ну, покажи его. Съеден. А у второй съеденный, раздолбленный. О, какой тоненький стал. Это, выбей, ладно, сейчас вниз упадет, то Стас. Посмотрим, что там с поршнем. Бряк, буп. Ой, это тоже задранный весь. Поршень даже еще ничего живчик. Восьмой. Угу. Печалька. Надо найти. Ой, вот еще остатки фальши. И такой вот шатун стал. Ну это так, Да, копеечка. шатун. Это вкладыши размазанные. А, это вкладыш размазанный? Ну, то, что осталось от него. Ну да. Очень размазало. Очень сильно. А другой, где тут еще фольга какой? Фольга. Фольга. А, Вот это, наверное, фольга. Вот он. Вот он, вкладыш. Покажи его в профиль. Вот И она, профиль фольга. Иван Фасник, в любых этих. Ой, Что а тут тут еще даже это, размер что стоял. Стандарт был. был? Стандартный размер. Ну да, Стерся. до дырки. Так Тут что... сколько? Пару штунов. Третий, четвертый шатун. На Кому? выкидку. Первый, второй живой. Ой. Да, два штуна, первый, второй живые. Ну, куда-нибудь пригодятся. Как минимум на поделку. Так что всем пока. До новых встреч.